24 июля 25 год. Маленький обзор, маленький ролик по тому, какие проблемы возникают при монтаже дощатых полов. Вот здесь вы видите, как обустроены несущие конструкции. Сверху ложится фанера. После завершения всех работ через какой-то период появился скрип в полах. Думали, в чем проблема, в чем ситуация. Пришлось разобрать эти полы и посмотреть. Вот смотрите, вот данная дощечка, скрип, и вот дощечка, скрипа нет. Теперь обращаю внимание вот на эти два шурупа. Вы видите, что у этого шурупа до конца резьбы нет. Соответственно, когда рейка начинает ходить, она вот в этом промежутке, ее ничего не держит. Здесь резьбы нет. Соответственно, она шевелится вот здесь и создается скрип между этим шурупом и этой рейкой. Пришлось в местах, где скрипы очень сильные, выкручиваем вот эти саморезы и закручиваем саморезы, у которых полная резьба. И, соответственно, скрип сразу же пропадает. Поэтому сразу же показываю еще раз на результат. Это черный шуруп. Это шуруп, у которого резьба полная. То есть здесь уже вот этой игры, этих проблем нет. Поэтому рекомендую, когда вы монтируете полы, пользоваться только шурупами с полной резьбой. А вот эту дрянь лучше не использовать. Ну, уточнюсь, если вот эта юбка, как называемая юбка, она по ширине или по толщине, как сказать, больше, чем ваша рейка. Соответственно, она держать не будет, поэтому вот тут, вот здесь будет всегда проблема. Будет хруст. Честно, это очень неприятно переделывать дважды уже выполненную работу. Вот такие у меня к вам рекомендации. Кому полезно, пользуйтесь.